вчера. Запах летнего ливня возвращает меня в антологии детства. Ничего изменить нельзя. Что делаешь-то, ёб? Иди нахуй! Паш, ебу! Кулинарный, сука, Стас! Повседневно ебёт фарш! Повар пихарь долбоёб! Он заядлый паршиёб! Пусть достанет человек, когда лепит чебурек! Перед тем, как фарш падёт, обязательно ебёт! Блять! Мясо крутит целиком, лепит охуенный ком. После хуй твой достает и активно фарш ебет. Его, суку, не печалит то, что он тут окончает. А потом ебана в рот, кормит этим всем народ. Фарш ебаное слово! Фарш лучше пизды! Сексуальный экстремал, мясорубку мясо клал, а потом на шабалду в мясорубку сувал хуй. Сука, хуже пидореса творит, ебывает мясо. Вот пиздец, а нахуй, блять, сколько можно фарш ебать? О, блять, фарш ёб! Ты заебал! Иди нахуй отсюда!